Пожалуйста, выходите. Все, что фирма ваша, Что да. там? Секундочку, В туалет сходили с ними, да? Ну, кому нахуй, да пускай, пускай. Страна должна знать своих героев. Прочитайте мне, не вижу, что там написано. Прочитайте. Ну, я, я не, не вижу. Выходите, а! Заоперирование документов. Да Какое? Ну, Только полиция. Это Иди полиция? Это так, на ксерокопии. Ну давайте, заведи полицию. полиция. Полиция, ты живи. Еще вы Я не ознаменовался. Будь так ваша буддалска. Давайте, Давайте. Вы вообще запорожский? Нет. Малия Владислав Геннадьевич. До какого срока действует? Вытаскивайте. Вы свое тоже, я не видел вашу. Я общался я по телефону. Мне не интересно, 2020, что вы надавали. Я 2020, в это время общался 2020, по телефону. Покажите, 2020. я не вижу. До 12 Я не вижу, покажите. 2020, 2020. Что я словами? словами. Я герой Украины я, я на словах. Вам, я вам предъявлю на вашу законную умову. Покажите, до какого числа оно действует. Я вам я предъявлю на вашу раз законную умову. Вас вы будете надавать документы? могу? Я сейчас вам говорю. Удостоверение ваше Допись в раскрытом вашего виде. В, в раскрытом виде. Кто вы? Вы совершаете уголовное преступление. За это проклятие ложится на весь вас рот. Не тыкайте мне в лицо. Я под камеру. Камера здесь. Читайте, чтобы вам было На расстоянии нормально поставьте. Не нужно издеваться над человеком. Вам вот так видно? Вот так Вот так видно что-то вам? Не издевайтесь. Отодвиньте, пожалуйста. Что вы делаете? вам Так, чтобы я мог ознакомиться. Вытаскивайте его. Я сам буду ознакомиться. До полного ознакомления. Что там не видно, там Я не происходит. вижу, я не вижу вот так, я не вижу вот так. Вы с Да. Чинь? Вытаскивайте, полного знакомления. Вытаскивайте обе стороны, вытаскивайте. Читайте, я вам надаю посвящение. Вытаскивайте, я прочитаю, в руках своих. Вы меня чуете, А вы? По Вот. Вы Вы сейчас там совершаете мимо... преступление, еще раз говорю. Там... Все там... это ложится на его весь его... ваш род, на семь своего... поколений. Вы творите зло, геноцидники. Да! Живу по Конституции и по совести и чести, в отличие от вас. Конституции в нашей стране. Есть очень конституция! Много... Если нет Конституции, нет страны. Украины. Корпорация Украина часто жиды захватили. И вы работаете на них. Крым Конституции в нашей стране есть очень много законов. Законы? А вы слово Конституция и закон. Видите разницу, нет? Не видите, да? Конституция. Это жить по кону. По нашим предкам кону. А законом, за круг, выгоняют тех, кто не соответствует кону. Закон. Смешно. Хорошо, а этимология слова, знаете что такое? Этимология слова. Вы знаете? Этимология слова. Я не, не издеваюсь над вами, ребят, я спрашиваю... Нет, ну может вы знаете, может вы все-таки ну, учились... Можно ну, вы рассказывать. Рассказывать. Доброе, доброе. Этимология слова ⁇ это смысл слова. Любое слово имеет свой смысл. То, как оно строится. Например, ведмедь, да? Ведает мед, знает, где мед. Угу. Медведь, ведмедь, вед, неважно. Язык един. А здесь буквица. Язык един, да, 49 букв. Азбухи, видео, лаголь, добро и так далее. Молодцы. Так вот, Конституция, это жизнь по кону, по совести и чести. Закон, да, выгоняют тех, кто преступников, бандитов, всю жизнь, сотнями тысяч лет наши предки так жили. Закон выгоняли. Да, а вы говорите закон. Закон ниже Конституции, он под Конституционный акт. Вы в полиции это не знаете, нет? Что все, что ниже Конституции, не имеет силы, если противоречит Конституции. Не имеет силы. Да нет, я не особо, еще раз говорю. Аз есть живой человек. Аз есть живой человек. Между мной и Творцом нет посредников. Вы нарушаете мою свободу воли, проклинаете автоматически свой род. Сразу, сами, на себе, на всем поколении. Становили меня, я уже должен быть в больнице, я уже должен быть на массаже лежать. кто вам Надал документы, проверил? На основании. Вы меня основанием предъявили? Я вам сказал, в весь Нет, предъявляли документы. Предъявляйте, не бла бла-бла. Висковый стана нет, не существует, нет, вы врете. Какая, там, там нет ни печати, ни подписи, нет, нет, никто его нет. Они должны быть хотя бы с ксерокопии должны быть, хотя бы ксерокопии на любом блокпосту из миллионов. Нет нигде, его не существует. Решение Зинковского суда открывайте, Полтавской области. Не существует никакого военного положения. Решение открывайте в интернете. Зинковский суд, Полтавская область. Должко, председатель суд, судья. Да, да. Ну так а что вы, слабо? Откройте. Наличие. Ну, потому что вы законы знаете, хотите. Вам надо присылать людей за вашу зарплату. За 30 сколько? 40 тысяч получаете, 30 тысяч получаете. Сколько вы получаете? А? Кто вас прессует? Вы? В чем? Я мучаюсь, слежу, с болью сейчас, с болью, а вы мне не даете ехать в больницу. На основании каком я не могу попасть в больницу? На... на ваши действия, на ваши действия. Вы меня сначала незаконно задержали. Хорошо, тогда отпускайте меня, что вы меня держите? Подождите, вы сказали, меня никто не затримывал, нет протокола задержания. Отпускайте меня, я же не затриманный. А кто взломалось, он же и поведомил. Это вранье, ничего не взломалось. Вранье, самое обычное. Олег, принесите, пожалуйста, воды. Мне что, заплатить вам или что? Что там? Смотрите, люди, стоим. Сколько времени? Посмотри, пожалуйста. 8.54. 84 маршрутка э, выехала в 8 утра. Мы стоим час. Вот эта толпа людей, вот эта толпа так называемых людей, которые рассказывают, что они люди. Вместо того, чтобы поддержать, что этих полицаи вообще нахер отсюда. Меня, опять-таки, одного кошмарят толпой. Пытаются задать психологически, эмоционально, кошмарят толпой. Человека, у которого нога 7 дней отнимается, нога, всегда лишний раз зажала, 7 дней не сплю, 7 дней я не сплю. И это, вот эта вот толпа, называющаяся людьми, оно говорит, выкидывайте его с маршрутки, вместо того, чтобы незаконное задержание, пресечь своей властью, пятой статьей конституции, пресечь вот этот вот незаконный бандитизм вот этот вот весь. Бандюки и стоят это в черных формах, америкосовских, с американскими звездами, блин, стоят, кошмарят людей, каждый божий день бабки вымогают, каждый божий день. Кошмарят, без совести, стыда и совести, прокляли свой род, прокляли свой роды. Особу, я не особо уже предъявил. Я задержан? Я... я на камеру говорю. Вы... Вы я задержан. Вы написать... Скажите, я сейчас задержан? Вы на разе? Да. Мы вас затримуем? Нет. А на сейчас маршрутки здесь. Мы свечу так это я чекаю, я не хочу чекать, я хочу в доме могу чекать, где угодно, в квартире могу чекать, хочу вот там в посадке могу чекать. Это мое дело, я с ним. Это не блокпост, у вас, у вас нет документов. Это кусок бетона, у вас нет документа на блокпост. Нет никаких документов, это кусок бетона. Это ваша думка. Хорошо, документы покажите на блокпост. Документы покажите. Я вам покажу свои документы. Обязаны. Вы остановили маршрутку незаконно. Вы маршрутку остановили незаконно. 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 Незаконно, блин. Где? Документы покажите на блокпост. Документы на блокпост показывайте. Я покажу вам документы сейчас свои. Показывайте документы на блокпост. А вы кто такие? Бандиты остановили? Кто вы такие? Вы бандиты! Бандиты! Документов нет у вас, ничего нет! Я задержан! Я задержан! Я задержан! Я задерживаю, вы спрашиваете, вы меня задерживаете? Вы меня задерживаете! Вы меня задерживаете! Протокол задержания есть, час, уже час времени фиксирован, час время задержали. Протокол задержания есть? Протокол Про задержания нету. Все, я свободен. Все, я свободен. Если я не задержан, я свободен. Все. На камеру зафиксировано. Для суда отлично. Вы нарушаете законов. Миллион просто. Миллион. Миллион. Будьте героем интернета, чтобы вся страна на вас смотрела, на вас. Геноцидников. Геноцидников. Народа. Американская фирма. Частная. Вторая статья. Открывайте. Частная фирма. Вы налогоплательщики, это как частная любая фирма, налогоплательщики, на Вербицкого заинстрированная фирма, в Киеве, на Грушевского, открывайте закон. А может, да не могу я, вы достали уже все, достали уже просто, достали, блин. У меня нога болит, сука, вы не понимаете, или что, блядь? Вы сами выкликали да это мое дело, я с ней сам разберусь. Вас это как касается? А да вы никто, никто, я ваша власть, я ваша власть. Каких местопадей? Ну, Каких? Это... Вы сами поди сотворили! Вы остановили незаконно маршрутку! Вы думаете, что вы говорите? Вы незаконно сделали и вы это останавливаете еще! Охраняете! Что вы охраняете? Кусок бетона вы, вот этот охраняете? А? Да я сам разберусь, вы меня имеете право задержать? Нет, у вас нет такого задержания. Есть? А дым у вас затриму. Вот здесь, сейчас! У вас не затримали. Не нет. Все. Часов, в а, не, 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 такого нету. Есть либо затриманы, либо нет. Не надо рассказывать сказки. Хе -хе. Рассказывайте мне законы, Ты бандюки. Ох, бандюки. Жена у вас есть, да, ребенок, да? Ваш род будет есть проклят. Ну, ну, я вам говорю, болезни начнутся. А у, вас... а у меня нерв защемила от казняка. Алло. Да, да. Ага. Смотри, они вот, смотри, вот стоят два человека, вот стоят. Я говорю, я задержан? Нет. Вы темчасово э, тимчасово обмежен. Тимчасово обмежен на пересувание. Я... Да, конечно, бред собачий, конечно. Но я-то, я, я же не могу никуда... Мыть. Ну, ну. Угу. Угу. А, все на видео есть. Все на видео. Да, да, аксивы, да, все, да. Ага, все, все, сейчас вызову. Понял, понял, Сереж. Да, да, давай, давай. Все, сейчас вызываю. Хорошо, давай, Сереж, до связи. Давай, давай. Вы издеваетесь надо мной. Кто? Ну вы. Добрый да. Я полтора часа стою мучаюсь, а вы стоите разговариваете с ними, с бандитами. Принимайте заявление на уголовном преступлении. Okay. Незаконное задержание человека, живого человека. Да, у меня на камере все записано. Спрашиваю, задержан? Нет. Могу идти? Нет. А? При чем тут? Вы прекрасно не знаете, если я буду ловиться, начнут руки ломать. Молодой человек, давайте удостоверение ваше для начала. Живой человек Владимир. Я не особо. А вы кто? А вы, а вы кто? Я вызвал следственную оперативную группу. Я, живой человек, вызвал. Вы следственная оперативная группа? Нет. Все, до свидания. Дай телефон. Приехала скорая. Ой, скоро приехала. По-моему, тот же самый водитель, который приезжал на пески. И не хотел человеку оказать помощь, по-моему, ребят. Я не знаю, сейчас посмотрю. Я смотрел видео с человеком, за свободные люди Запорозья. По-моему, это он. Не знаю, сейчас... А, то водитель же. Но водитель функцию фельдшера может выполнять, не знаю. Что-то там ржут, как всегда, довольные, блин. Ну, сейчас будем все это фиксировать на видео. Вот, приехала скорая. Живем люди в сатанинском мире. Заходите сюда! Сюда заходите! Здравствуйте! Ай, нога отнялась, нога. Я ехал в больницу, меня просто задержали тут незаконно. А что в больницу ехал? Что... Ну, я к частному массажисту, чтобы как-то... Ну, я еще не ликувал, я пытался доехать меня всегда личный нерв зажал, у меня водская боль семь дней. Я просто не могу не побывать ничего, ни укола, ничего не помогать. Я к частному ехал, девушка. У вас с тобой на медичных документах? Нема ничего. Живой человек Владимир. Сколько дней уже он у вас Всем. Всем. Да, мне просто холод, я не могу, у меня холод открывается, мне начинает ну, ныть трындец просто. Вы какие-то препараты принимали? Мелисиканы там всякие, буперфены, все колол, там их пачка огромная там все. Вы сможете подняться и пройти до нас в машину? Ну, с женой только. Вместе с женой, вместе. Ну, добре. Зараз, не-не-не, жена поможет, не... мне жена поможет, жена. Не жена а поможет. Хлопцы, может, поможет. Не, не, хлопцы это бандиты.